В первую очередь Паша, я Паша, хочу поздравить мы, свою команду с победой. Мы сегодня боролись. Все, все играли желанием. Все сегодня хотели выиграть. Что-то сделать полезное, забить. Мяч у нас сегодня по периметру ходил. Были передачи, были проходы. Все у нас было сегодня. Все получилось. Ну, я, я доволен как сегодня играла команда. Все. Спасибо. Ладно, в первую очередь хочу поздравить свою команду с победой и сказать так, что после игры в Гаверло было очень тяжело войти в игру. И я думаю, что и сами игроки э, играли нервно, не, неуверенно, потому что вчера наделали, позавчера на, на игре наделали э, в последних секундах очень такие э, ошибки сделали, которые повлияли на игру. Но потом, когда мы э, стали активнее защищаться, э, нам отрезались руки. И игроки почувствовали себя лучше, и они начали посвободнее играть. Вы знаете, что баскетбол – это… Есть свобода мысли и движения. Если ты расслаблен, ты будешь и попадать, и отдавать пас, и видеть всех. Если тебя что-то грузит, и ты постоянно нервничаешь, значит, ты не видишь ни соперника, не можешь забить. Поэтому, сняв это волнение, нам игра получилась, и команда заиграла командой. У нас радует то, что не то, что один игрок забил 30 очков, а то, что все забили потихонечку и, и положили маленькие вклады в эту победу. Но несмотря на это, у меня есть очень много э, всяких приреканий к игрокам, как в защите, так и в нападении. И будем дальше продолжать, чтобы игроки шли вперед. Большое спасибо и спасибо вашим болельщикам, которые так яростно поддержали вашу команду. бежали вперед, забивали. Почему так и о чем, на, на, ваш, на ваш взгляд, это было? Мы стремимся, чтобы и игроки играли постоянно такую игру. И потом говорю, когда стало, когда они расслабились... Это молодые игроки. И они сняли нервное напряжение, и поэтому они... мы просили, чтобы они учились бежать. А когда быстро играешь, конечно, должен находить свободные игроки. Но это получилось. В первую очередь быстро можешь бежать тогда, когда у тебя получается в защите. Я думаю, что мы в третьей, четвертой, четверти очень много перехватили мечей. И из-за этого у нас отрезались руки для того, чтобы побежать. Игроки идут вперед, но я думаю, что еще очень надо много времени, чтобы они по-настоящему стали такими игроками которые могли бы например помогать сборной и стать опорой ну, звездами спасибо